Стой. Возьми это. Кто? Здравствуйте. Мы друзья Саши. Он дома? Это вообще... На английском. Ты еще снимаешь пиратскую съемку? Все, направо теперь поворачивайся, типа. Соня, тебе тут кореша пришли. Наушники снимай и иди к двери. Снимался. Даже короткометражка. Правый, левый, правый, правый, левый. Вы из интернета? Да. Стой, стой, стой. Улики.